i <laughs> Сьогодні кава у нас з профілактичним ефектом, бо гість не художник, не поет, не музикант, а скоріше все це разом взяти, але у такому прояві, як вивчення і боротьба із інфекційними захворюваннями. І з цією людиною за свою журналістську практику я спілкувалась не раз і не двічі, але говорили ми в основному знову ж таки про інфекційні захворювання, як з ними боротися, які їхні прояви і так далі. А от за кавою не спілкувалися жодного разу, хоча лікарю. Фекціоністу Андрію Сніцарю, є про що розповісти, ну хоча б про ті життєві ситуації, можливо, навіть з медичної практики, які унікальні і які заслуговують на увагу. Знайомимось, Андрій Сніцар. Вітаю, пане Андрію! Ну і найперше, живемо ми у такому непростому світі, наповненому інфекційними хворобами. Ще якими бактеріями. І якщо про них весь час думати, то можна е, дуже собі не думати великих проблем. Як лікарі-інфекціоністи, які е, дуже багато знають про інфекційні захворювання, про те, чим це може закінчитись врешті-решт для людини, як вони з цим усім живуть як борються а ще іншим, допомагають повороти ці хвороби. Ну, Навірно, теж стадійний процес, тому що коли ти все це узнаєш, то ти спочатку в некотором таком... mm -hmm. в такому шокі, як це назвати, так? Да? А потом, наверное, живешь так, как будто их и нет, достигая какого-то уровня, понимаешь? Но вот окружающим меня друзьям они, наверное, те же стадии проходят. Например, когда мы в неформальной обстановке общаемся, я говорю, что вот я это, это вот если вы это съедите, да, не прожаренным, а вот это не проварен, а эту рыбу там не просоленной и, и так далее, то вот заболеете и этим на охоту не ходить, потому что то, -то на рыбалку, потому что это и так Есть далее. Не пикник в лес не брать. Не ходить, да клещи там, и так далее. Поэтому они тоже проходят эти стали, потом овладевают терминологией, потом мы все это как бы подшучиваем над этим и нормально живем. Так же живем. Ну, тобто лікарі без жартів вони жити не можуть, наприклад. Такий юмор на, на, такой, на, специфічний, напевно. Ну, напевно ну, да, так, да, цинічний десь десь, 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 десь. А на якому етапі якраз ота стадія, коли е, лікар, ну може ще інтерн, я ж не знаю на якому етапі саме, боїться абсолютно всього, ходить у рукавичках, миє руки по 100 разів на день там, і, так далі. Ну, я скажу, что, в общем-то, это правильно, если шутки отбросить, потому что есть такая латинская поговорка «Кто предупрежден, тот вооружен». Да, поэтому э, можно уже когда-то, э, может, как-то и расслабиться, да, достигая каких-то стадий, но это расслабление кажущееся. То есть, да, мы не одеваем перчатки, может, в каких-то случаях, э, в тех, например, когда начинающий доктор перестраховывается, но мы четко понимаем, где есть опасность, а где ее нет, и четко зная, с чем мы можем столкнуться в том или ином случае, мы предпринимаем уже, может, даже на интуитивном каком-то уровне, на подсознании, на таком, не задумываясь даже об этом очень сильно, предпринимаем какие-то профилактические шаги. То сколько раз на день руки у Ну, если я вот сегодня был на обходе, мы прошли третий этаж, там было порядка... 30, наверное, пациентов. После каждого пациента я обработал руки дезраствором. Это хуже, поверьте, чем мылом. У некоторых аллергические реакции на это дело у меня пока нету, поэтому вот после каждого, потому что главный фактор передачи в стационарах не только инфекционных, это руки врача, руки персонала, руки пациента. Какие особенности поведения лекаря-инфекциониста, початкивцы, которые только приходят на работу? Ну, сейчас вы уже спостерегаете а за этим, я главный лекарь, инфекционной лекарни. Вот это э, такие симптомы, скажем так, очень помітні. Ну иногда забавно, но все это зависит от человека. Кто-то да боится. Но я Ну как? Я себя помню, как я. Я себя помню, когда я пришел в инфекционные болезни и у меня дома новорожденная дочка. Вот и я, а тогда у нас лежали дети с детскими инфекциями. То есть это скарлатина, коль, ветрянка, свит, да, свинка. Да, и, и я все время боялся что-то принести. Поэтому это шутки шутками, но этот фактор действительно есть. И меня еще на заре, мой Иосифович Красавицкий, я неоднократно предупреждал, что душ прими, ты меняй, не ходи, все, что на тебе есть, снимай полностью, переодевайся, не то что там под халатом оставлять ту же э, свою одежду обычную, в которой ты идешь домой. Поэтому мы за этим очень следим. И если там шерстяной воротник, например, где-то зимой, потому что не так часто у нас тепло, хорошо, в больнице бывает и прохладненько, и когда неопытный доктор идет с таким вот модным воротником, который торчит. Из-под халата, да. Это, это, явно на это можно унести все, что возможно. Когда начинается группа, всегда опрашиваю, есть ли беременные в группе, потому что кто-то скрывает, кого-то можно вести куда-то, кого-то нельзя. Потому что действительно ты, есть. Ты, это зараз, я да? имею в виду угу. студентов. Это интерны тоже очень аккуратно надо с этим всем. Здесь. Ну вот, не знаю, ответил на его вопрос или мысль потерял. Части. Что касается вашей выкладочкой деятельности, еще одной первое вы говорите студентам, какие, возможно, когда-нибудь будут инфекционные? Ну, э, учитывая, что моя специфика и моя, моя специальность это инфекционные болезни, то я их немножко так ошарашиваю тем, что говорю, что практически неинфекционных болезней не существует, и надо отличать четко инфекцион... по вашему профилю. Да, вот. нет ни профильных больных для нашей больницы. И надо четко отличать, что есть заразные болезни, а есть инфекционные не заразные болезни. Ну, из последнего, например, все уже так знают на слуху, уже и не последнее давно далеко, это язвенная болезнь желудка двенадцатиперстной кишки, да, которая, оказывается, вызывается микробом геликобактер пилори. Сейчас много уже доказательная база такая хорошая набралась, что ишемическая болезнь сердца, то есть инфаркты, стенокардии, гипертоническая болезнь, атеросклеротические поражения сосудов, они уже вторичны после того, как эти сосуды поразил вирус или хламидия. Вот такой микроорганизм тоже. То есть вот вам, пожалуйста. Наверное, не назовешь такого заболевания, которое не имело бы, например, какой-то теории вирусной своего происхождения. Те же, те же опухоли, даже шизофрения даже имеет. Вот. Врожденные заболевания детские, например, очень много. Это причиной является, ну, кроме генетики, конечно, это является внутриутробная инфекция плода. Когда мама переболевает чем-то, а потом всю жизнь, так сказать, ребеночек мучается. Слушайте, ну вот вы зараз Чем далее, тем больше 7. и больше. Ну, звучайно, да. Давайте да. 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 я их успокою. Давайте, заспокоить. Чем можно заспокоить? Тем, что, ну, наверное, 80-90% это, в общем-то, не опасная инфекции. Из всего, что я сказал. И они, Знаете, в общем-то, не так часто они проявляются. Них уже да, есть иммунная система, которая борется, выполняет свои функции. И поверьте, если бы мы знали, сколько вопросов эта иммунная система решает без всякого участия врача и вообще медицины, без всякого участия самого макроорганизма, то есть того человека, которому эта вся война, борьба беспрерывно происходит и которым поле, полем битвы он и является фактически, потому что мы сейчас ретроспективно достаточно серьезная лабораторная диагностика сейчас имеется в нашем арсенале, да, и мы сейчас ретроспективно иногда можем узнать, что человек перенес столько инфекций, когда доходит дело, например, мы имеем какие-то клинические проявления, считаем, стараемся раскопать, действительно есть тут какой-то инфекционный агент и надо ли это лечить с применением ну, тех же антибиотиков или противовирусных средств воздействовать как-то или лечить там чисто неврологические какие-то, например, проявления. Вот. И мы берем анализы и ретроспективно знаем, что этот человек переболел эпштейн бар вирусной инфекцией, там, цитами в общем, не буду опять пугать зрителей, то есть гепатитами теми же. Вот сколько до да сегодня на обходе три человека ни сном, ни духом не знали о том, что они э, больны гепатитом С. То есть смотрю сегодня женщину на УЗИ, <кхе> мало того, что нашел камни в желчном пузыре, на которых она ничего ее не болела, она ела все подряд. Да, но говорят, что вы пришли на УЗИ, а у меня пошла сдать кровь для моей родственницы и нашли гепатит С. То есть тут и задумаешься, это хорошо или плохо, да, Потому что она пошла, что заболела эта родственница, которая понадобилась кровь, и у нее, благодаря этому, этой женщине... Вы уверены, что это вы очень много Я, Якось я від, тут хочу... від, того, від того, що імунна система справляється з дуже багатьма інфекціями. І е, навіть без, без того, що організм людини взагалі про це здогадується і знає, і десь мозку відкладається те, що поборола да. людина цю інфекцію, ви перейшли знову до того, що, але цих інфекцій така мені, кількість. Мені, мені обідно, що дуже часто люди приходять, коли ми не можемо допомогти. И, казалось бы, можно было сделать элементарные шаги. Да? То есть прийти сдать какие-то вот анализы на те же инфекции. Ну, давай, возьмем коротко, так более так узко, возьмем гепатит. То есть, ну, анализ там стоит, по-моему, 10 гривен сейчас с учетом подорожания. И сколько мы с вами говорили про гепатит? Сколько про мы с вами всех, говорили? Про всех И вот сегодня mm -hmm. я опять встречаюсь со случаем, когда человек пришел с розом печени, когда я уже ничего не могу сделать. Як людина, яка в принципі, е ну можна так сказати, дружить з інфекціями, ну принаймні знає, як з ними порозумітися. Ну, да. Можемо ми така так сказати? Така Не дружба. Хоч і вимушена, але е глядачам ми можемо дати якісь загальні рекомендації. Інфекції взагалі можна профілактувати. Якщо так, то як це робити? Як це робити кожного дня? На що треба звертати увагу? Не те, що ви на самому початку сказали, е, сиру рибу не їсти на охоту, не Нет, не їздити мисливство на, на охоту хожу на рибалку, є ага. День рибака у нас теж не треба. Сейчас, на вихідні, як не поїхати на день рибака. і сиру рибу їсти? Ні, не їм. Ем. суші, да Суші мого люблю. Вот ну вот. це ж теж сира риба, хоч вона ну, там соло. Одно діло морська, другое річна. Алеш, давайте рекомендации. Давайте. Так, рекомендации. Рекомендации зависят от того, каким путем передается инфекция. Есть группа кишечных инфекций, или, скажем так, ну да, так мы их назовем, которые передаются, надо что-то съесть. Вот. вот как раз у нас сейчас пора летняя, когда очень легко, поверьте, у нас сейчас палаты эти переполнены под соответствующими инфекциями, мы уже не знаем, куда и ложить. Что мы делаем? Тут мы моем руки, тут мы моем срок годности продуктов, тут мы не покупаем, извините, вот как э, сегодня то, этот самый печеночный паштет, вроде бы купленный, но он пролежал 4 дня в холодильнике, где-то там покрылся какой-то темной корочкой. Человек взял его и съел. Ну каждый человек сам должен заботиться о своем здоровье. Друг должен какой-то просто здравый смысл. Вот можно это есть, понюхайте эту селедку, можно ее кушать или не надо кто хоть вот так хоть краплиночку, краще евыкин выкиньте. вот опять жадность опять авось какой-то, то ладно пронесет и проносит и не, и вот именно не во, во втором Буквально. смысле слова в инфекциону. вот яйца сырые сколько про них уже говорим в том числе про перепелины да Дуже то есть Дуже такие коричневый. никогда сальмонеллеза не Да лежит он пять человек после перепелиных яиц мужчины в основном и, И это мы снова, как глядача. Ну, наверное, да. заспокоиваться. не Есть другие дрема. инфекции, которые передаются через кровь, да, которая нарушается целостность кожных покровов где-то, да, это те же гепатиты, та же вич инфекции масса-масса других вирусов, бактерий. Да, там совершенно другие. Там уже надо смотреть с татуировками, с маникюром, с парикмахером или правильно, как эти специалисты называются, да? То есть где там подогревают, в общем, любое какое-то нарушение вот этих целостности кожных покровов. Ну и в том числе медицинские мероприятия. Если вы видите, что где-то не обработаны инструмент или как-то понимаете, что он... Пусть покажут сертификат, пусть покажут, в конце концов, где они это автоклавируют. Я своим братьям, коллегам говорю, и не надо тут обижаться, те же стоматологи, стоматологические, какие-то косметические кабинеты, клиники, инфекционная больница, первая городская, пятая, все наши больницы. Где что делается. В конце концов, человек, приходя э, сдавать анализы, ну возьми ты пару перчаток. Потому что да, в медицине сейчас крайний дефицит, и не хватает у нас перчаток на всех. А перчатки надо снять и поменять после каждого больного. Лаборант берет кровь из пальца. Она должна одеть, взять кровь, и эти перчатки снять, и на следующего пациента одеть следующий. Под кабинетом там утром очередь стоит 40 бабушек, дедушек, например, mm -hmm. пациентов, да, на клинический it's анализ крови. Вы уверены, что они меняются? И нет хорошей жизни. Дал бы я, как главный врач, эти, кучу этих перчаток, и бери их, как вот я видел в зарубежных клиниках, стоит коробочка, она оттуда раз, вытягивает, одевает. Нету этого у нас. Поэтому, приходя на осмотр к гинекологу, возьми какой-то набор стерильный, не пожалей, купи его. На анализ возьми перчатки, купи. Что еще где там? Ну, к сожалению, тут переходит на ту пословицу, когда спасение утопающих, в какой-то мере дело рук самих Что-то вы не можете профилактировать, да? но что-то можно. Слушайте, вы не впевнены в том... Опять в... да, да, да. да, да. да. Що ми зараз дійдемо до обговорення фобії, коли люди э, патологічно бояться э, підчепити якусь інфекцію. Є такий, був такий, якийсь американський траплялися. авіатор, який в кінці життя взагалі закрився. Є такі люди, так. Да, Вам есть. траплялись? Зустрічались. Як це проявлялось? Ну як, чоловік береться одноразовою салфеткою за ручку двері, потім салфетку вибрасує. Або відкриває двері ногами. Багато таких? Немного, немного оно есть. Вот как раз я говорю, что это не те инфекции, которых надо это сильно бояться. Ну, ручку ты открыл, ну, ты помоешь руку там. Какая самая страшнейшая инфекция? Ну, самая, наверное, опасная, это как раз, которая передается через кровь. Их тяжелее всего, это не всегда зависит от человека. Ну, и в плане легкости заражения это респираторно-вирусная инфекция, это третий путь передачи, когда надо чего-нибудь вдохнуть тут тоже очень тяжело, да? Вы помните, как в Юго-Восточной Азии на улицах ходили все в масках. У нас там одно время даже попадались такие люди. Ну вот тут действительно маска, а больше что еще? Ничего. А патогенные думки потрапляют до разряда на ярших инфекций это, и невеликовых? Это серьезная инфекция что? в нашей стране, я так скажу, наверное. Якщо лікар не знає вже, що йому сказати стосовно того, як лікувати, чим лікувати, тоді радять народні методи. Ну, наприклад, от, е, чіпляюсь за ваше слово, що не пронесло, е, старий народний метод е, 100 грам горілки перед горошком. Працює? Працює. Як часто ви радите своїм пацієнтам в профілактичних цілях вживати алкоголь? Ну, действительно, были случаи из практики, когда, например, муж 100 грамм выпивает, а супруга не выпивает, едят все одно и то же, у мужа ничего, а супруга попадает к нам. То есть, ну это дезинфектант, да, это некомфортная среда для микроорганизма, алкоголь, что тут говорить, это понятно. Чтобы я предлагал своим пациентам, ну, в шутку надо что-то могу сказать в этом. Рапорте, но, конечно, ну, ребята. Лучше понюхайте, что вы, чем вы закусываете. И, может, не надо это все-таки закусывать. Вот, и, ну, антибактериальные чаи бывают. Ну, например, та сама Была, э, ромашка, да, бактерицидный да. чай. А кава антибактериальная траплялась вам уже жизни? Если не... сильно горячий кофе, да то с коньячком. с коньячком и с ромом. Это вот. Же не Наверное, кава. он как-то дезинфицирует полость рта. А Дальше я не знаю. Далі, мабуть, виравнівається. Але ви взагалі що ви вживаєте? частіше? чай, чай каву? Чи все-таки там п'єте? купіти? Чи все таки є конячок на досугі? Коньячок на досугі буває. А так звичайно, чашка кофе, як там не більше не хочеться, а днем там чай. От ви згадали про лікарський цинізм. Mm. Ви згадали. Я згадала, я згадала, добре, нехай я згадала про лікарський цинізм. Є таке ще поняття, як вигорання на роботі, там і так далі. То не руавигання, роб... так. Да. Да. Е, як ви це взагалі кваліфікуєте, розцінюєте? Як можете сказати про прояви цього у вашій роботі і як, як цим боротися можна? Я думаю, це Тобто не збережно. Человек привикає до всього. Привыкнуть до конца невозможно, да, потому что людские трагедии проходят, людские смерти. Сначала ты их воспринимаешь очень близко к сердцу, потом тоже опять же та же стадийность, как, наверное, какие-то другие стадии в другой профессии какой-то. В медицине ты понимаешь, что ну, не зря же среди медиков так много инфарктов, да. Каких-то других, гипертонии, там, ну, больше сердечно-сосудистые заболевания, инсульты, неврологические заболевания. Да? Вот. Алкоголизма среди медиков много. Потому что это тоже какая-то профилактика, как-то снять стресс. Да, это, наверное, неправильно все, но это достаточно часто встречается. Я слышал, что в Америке, например... Я сейчас могу ошибиться в цифрах, но врачом-реаниматологом, а особенно детским врачом-реаниматологом, там нельзя работать, по-моему, больше 15 лет. Потом его переквалифицируют по какой-то другой специальности, там работает, но нельзя работать. У нас работают от упора и до пенсии. Ну, у меня умирает за год э, хороший год вот, 4-5 человек э, в больнице, да. А плохие года, ну вот когда был этот свиной гриб, 20-25 человек. Ну, это крайний случай. А есть же отделение, где каждый день умирает. И каждый день человек сталкивается со смертностью. Я когда был в Таджикистане 40 дней, <coughs> в 90-м году это было, да, поехал вот по борьбе с детской смертностью. У меня там практически каждый день у меня убирал ребенок. От кишечных инфекций самых банальных, от гепатитов, от чего-то еще другого. Каждый день умирал ребенок за эти 40 дней. Я там курить начал. Я до этого весь институт не курил. Четыре года после института не курил, там закурил. И до сих пор это? Нет, не палю. Чем рятуются лекари а, от этого профессионального выгорания? Ну, вот вы сказали, кто спит. Кто-то вот, кто то цинизм, кто-то такая, -то, ну как, цинизм он тоже, понимаете. Он сделает все этот врач для этого пациента. Но он уже, этот пациент Иногда переходят пациенты в разряд друзей. И есть такие, у каждого врача есть такие друзья. Вот. Как правило, они оттуда из ранних лет практики. Потом, позже, ты уже какой-то ставишь неосознанно барьер. То есть есть предел какой-то, когда я могу в тебя войти, тебе помочь, сделать все, что от меня зависит профессионально, но не проси от меня больше, потому что... Но сильно близко не подписываться. Да. Потому что mm -hmm. у меня есть свой круг, своя семья, свои родные близкие. И я их должен как-то защитить, свою психику, а через нее и их. Сколько часу залишается на ну, своей колу, свою семью и своих друзей? Да, в общем-то, мало. Часу Это вечер, психику? как правило, ты приходишь уже, ну как, никакой. Mm -hmm. Все, тебе там что-нибудь съесть, лечь на диван. Обычно там, сейчас была книга, сейчас как-то Facebook все больше, вот до часу ночи иногда Потому что действительно там есть интересное что-то. Можно почерпнуть. Смотря, каждый ищет же разное. Можно на мусорках сидеть, а можно в библиотеках. Вот. Ну и все. А вы еще в горы ходите? Бывает. Вы забыли? Ну, вы еще в горы, помню, в горы помню, ходите? Помню, иногда. помню. Иногда, иногда. И снова же таки, это я нашла в фейсбуке. Да? Дякуючи, да, социальным мережам. Можно подивиться, чем занимаются лекари поза своей работой. Есть что-то помимо инфекционных хвороб, что э, занимает ну, очень значительную часть вашего жизни? Ну, в общем, це... а? Или это основная любовь? Это основная любовь, да, наверное. Знаете, как э, фраза такая «Подумай, от чего ты получаешь удовольствие и пробуй на этом зарабатывать деньги». Вот действительно... Э, Тут как-то так совпало, что, ну, даже отпуск там 10 дней, я прихожу, у меня мои ординаторы, говорят, Андрей Ильич вышел из отпуска, соскучился, потому что, если я там раньше обход делал короче, то после отпуска я его делаю, мне интересно поговорить с пациентом, там, расспросить. Широ, что -то. Да. Не, не то, что, а вот именно вникнуть в него. В отделении там я имею а, ну, и в виду. Ну в отделении, памяти, да, да что долго не выдерживаешь. И... Как правило, дробишь отпуск, потому что уйти на 24 или 28 сколько там дней, ну это просто нереально. Если бы вы решили написать книгу, то о чем бы она была, чтобы это была за книга? Какой Есть такая задумка, откуда вы знали, про мои мечты. Действительно, хочется написать книгу именно инфекционных болезней для тех же, может, начинающих врачей, а может, не начинающих где было бы рассказано, поставлены, вот такие, можно сказать, немножко, может, глуповатые даже вопросы. Но вот иногда на глупые вопросы очень сложно отвечать. Глупые вопросы. Ну, когда надо брать кровь, например, для того, чтобы найти в ней микроб? На подъеме, на начале лихорадки, на высоте лихорадки или на спаде лихорадки? Или почему маска вот защищает? Вот мне Марк Абрамович Берхман задал такой глупый вопрос. Вот, а почему ваша маска защищает от вирусов, если там диаметр между волокнами намного больше, чем размер вирусного бериона частиц? Я ему ответил. Он удовлетворен был моим ответом. Ну. Что ну? Книга будет написана? Ну, <свят> анонсируйте. <свят>. Ну, хотя бы этим ответом. Ну, э -э ну потому что никогда один вирус не летает. Он всегда летает в конгломерате слизи. А уж размер вот этого а, конгломерата слизи. Да, <свят> он превышает размеры <свят> вот этой клеточки марлевой маски. Ну, например, да. И, в общем, очень масса вопросов, ну, не такие, как бы уже связанные с развитием инфекционных заболеваний. Вот и хочется написать такую книгу. Самая большая радость, которую принесла вам ваша работа? Я не говорю о смешных случаях, там, анекдотах. Просто самая большая радость от работы. Самая большая – это когда спасаешь человека. Самая большая радость. У меня были очень... Я даже себе не могу объяснить иногда, как получалось вытащить э, пациента. Вот вроде бы он должен умереть, но он вот выздоровел. Мистика присутствует в вашей работе? Да. Знаете, сначала я был закоренелым материалистом, скажем так. Нас так учили. И, в общем-то, медицина, она такая есть. Это рассматривается только один уровень нездоровья физически. Хотя, как я сейчас могу классифицировать, они есть разные. Эмоциональный, психологический, там, разбирайте уровни. И мало того, любая болезнь, будем говорить сейчас не об инфекционных болезнях, а о хронических, она развивается где-то, эти поломки, на эмоциональном уровне, на уровне общения, на уровне неудовлетворенности какой-то, или в семье, или в быту, или на работе той же, да? Вот где-то там эти корни. А потом это, вот опять мы говорили уже о стрессе, который снижает иммунную систему. Вот два человека, один оптимист, он в состоянии, например, влюбленности, другой в каком-то духовном кризисе. Столкнулись с тем же пациентом на одном и том же расстоянии, так же он на них покашлял. Один заболел, другой нет. То есть вот эти, как говорил опять не могу не вспомнить своего учителя, как он говорил, что любая болезнь проходит две стадии: одна за кулисами, а другая при свете рампы. На сцене, как при полном э, зрительном зале. Вот. И медицина, как правило, имеет дело уже с полным зрительным залом. Когда всем все ясно, но только мы понимаем, как это все развилось. Но задача-то сейчас уже более глубокая стоит раз, разобраться, по понять и профилактировать болезнь, и знать, что она может развиться у человека э, на закулисной стадии. И тут Есть действительно можно это, сдать да. анализ. Uh, врач идти, найти. в каком настроении лечит? Конечно. Опять же, таки как вы настроение своим подчиненным поднимаете? Я, наверное... Тоже вот, знаете, задание создать атмосферу радости на работе при таком вот состоянии может, не в не... медицине, это, ну, это, я не знаю, какой руководитель может, может и такое не мешать, сделать. и уже это будет самое лучшее. Самая большая да. радость. Это обычно, как говорят, когда начальник в отпуске. Наверное. Тогда это, а каждый день на работе. То есть вы себе такую цель ставите или, в принципе, не задавались никогда таким вопросом? Или все-таки вы человек радостный и них раз. рассказывают? Рассказывайте перед работой. Бывает. Вот сегодня рассказывали анекдоты, как-то сегодня день сложился хорошо. Я вообще человек настроения. И, наверное, мои сотрудники это чувствуют. Иногда бывает, что я не поднимаю настроение. Иногда поднимают. Иногда они не поднимают. Спасибо им большое за это. Вы, ну, как доктор, как вы пациента успокаиваете, как вы его обнадеживаете, как вы вселяете в него уверенность, что он выздоровеет? Обязательно. Это очень много значит. Вы сами Знаете, что это. Я сказали. я сейчас скажу, опять не знаю, насколько я успокою. Я вначале хотел стать, ну, отец у меня уролог, и я хотел, он хотел, чтобы я стал урологом. Династия. Да. Ну, очень как-то. Вот. А мне почему-то казалось, что у меня не хватает решительности, вот, смелости. Мне как-то так на уровне вот, во время института казалось, что хирург должен быть очень таким решительным. И сейчас я понимаю, что взвешенным очень должен быть хирург, как говорится. Семь раз отмеря, потом отрежь. Вот. И я решил стать нефрологом. То есть вроде те же почки, но это не хирург, а терапевт, который их лечит терапевтические заболевания. Я пошел работать медбратом, нефрологическое зрением, участь в институте. Я сам столкнулся с таким безнадежьем, потому что, как правило, эти заболевания развиваются у молодых людей. Как правило, они погибают. Кончается это тем вот, хронической почечной недостаточностью, гемодиализом. Когда человек три раза в неделю, вы знаете, да, приходит чистить кровь на этот аппарат и без этого жить не может. Вот. Но потом жизнь так сложилась, что жизнь свела меня, скажем так, с Зиновием Иосифовичем. Вот я стал инфекционистом. И знаете, что главное в инфекционной болезни? Что, как правило, выздоравливают люди, если это оптимистическая нота. Да. Вот, как правило, от наших инфекций выздоравливают все-таки. Кава антибактериально троплялась вам уже? Если лет? сильно горячий кофе. Да еще с коньячком. С коньячком с ромом. Вот. Наверное, погарно. он как-то дезинфицирует полость рта. Дальше я не знаю.